Всем привет! Привітання усім! Лапас вакарас. Добрый вечер. Тема ремонт ружья ТОС-34. А именно шат стволов и большой иногда. Ремонт всего ружья при умении с металлом не представляет сложностей. А шат легко устранить. Для этого необходимы инструменты мерительные обязательно. Микрометр от 0 до 25. Штангель. Набор щупов. Я эту работу выполнял качественно, без проблем, без вопросов. Но данный материал не считать эталоном, так как я не оружейник, не мастер, я просто знаком, все время работал с металлом. Если получится у кого-то лучший материал, вот разместит учебное пособие мастер-оружейник, ради Бога, но за неимением лучшего это действительно можно сделать. Итак, шат стволов. Он прощупывается, руками ощущается, но он и просматривается. Если смотреть на источник света, щель будет просматриваться. Для этого нужно оценить стволы. По инструкции, иметь при себе инструкцию. В позиции 17 2 болта в торце. Вот здесь вот. Заводская затяжка очень серьезная. Необходимо отверточку с крепким лезвием аккуратно подогнать в ноль. Можно применить ВДшку, простучать бородочком, все что угодно, но не срезать грани, открутить очень культурно. После удаления этих болтов под позицией 18 здесь снимается пластина. Между пластиной и коробкой имеется дистанционная прокладка. Можно в это место подкладывать другие подкладки, набор целый, комбинировать, но это все не то. Это получится рессоры. А как работают рессоры любые, это уже другой разговор. Это не пойдет. Здесь желательно только одна прокладка. В идеальном варианте без прокладки дистанционной, но это невозможно, но ее нужно делать. Старая уже не подходит. Но предварительно начнем разбирать. Желательно щупом в щель промерить. Сначала промерить дальнее положение щупа, он будет всегда тоньше. И крайнее положение щупа сверху. Здесь щель толще, и щуп, соответственно, толще. Записать эти размеры. После разборки вытащить дистанционную пластину, размер соединить, и вы приблизительно будете иметь толщину нужной изготавливаемой прокладки. Она будет, скорее всего, конусная. У меня в моих работах всегда она была конусом. То есть внизу она
тоньше, вверху толще, как клинушек. И выглядеть будет такая вот прокладочка. Обычно на латунь. На прокладке попозже. Я в свое время необходимой толщины латунь не мог найти. Изготавливал с нержавейки. Бронза не подойдет, она хрупкая. Если найдете толщину подходящую латунь, конечно, обрабатывается латунь легче. По размеру, по контуру вырезается пластина. Под боки просверливается отверстие. Отверстие просверливается большого диаметра. Вот. И простым сверлом. Отверстие в листовом металле очень неудобно сверлить. Края будут рваные. Заготовка изуродуется, погнется. Поэтому сверлить желательно сверлом. Я сейчас рукой покажу. Под заточку под дерево. Под заточку под дерево. Но обороты маленькие, чтобы перышки не отгорели. Сверлить таким сверлом, отверстие получится ровненькие, калиброванные, заготовка не будет деформирована. Ну а тогда самое сложное: напильником, наждаком, шлифовальной машинкой, наждачной бумагой. Долго это все делается, но обязательно выдержать клин нужного размера, чуть больше, конечно. После того, как заготовка более-менее будет подходить под размер, измеряя микрометром, и штангой, микрометром, вы уже чувствуете будете, что близкий размер ваш. Ставите пластину на место, болты затягиваете, подготавливаете закрывать, и пластину дистанционно ставите на лицевую и пытаетесь закрывать. Силу не применять. Силу не применять. Если она не закрывается, дистанционную прокладку подкопить на свече. Копоть черная покажет, где у вас зажимает. Покажет, где зажимается пластина. И много раз, до тех пор, покуда вы не догоните закрывание. Силу не применять. Отворачиваете пластину, дистанционную прокладку ставите, зажимаете болтами. И все. Если с первого раза прокладка не получилась, что ж, со второго, с третьего, до тех пор, покуда ваша работа самим понравится. Потому что эта работа один раз, надолго, если не навсегда. И вот этот шат исчезнет. Но я говорил о осечках, особенно верхний ствол. При шате осечки появляются. Поставите ремонтную дистанционную прокладку, осечки могут еще увеличиться. Это не из-за пружины, это из-за бойка. Длина бойка, из-за того, что выбрали зазор, укоротился. Автоматически он меньше стал бить по капсуле. Заводские запчасти в магазине на ТОС-34. Бойки стандартные. Поставьте новый боек, осечки будут продолжаться. Только один выход: изготовить новый индивидуальный ремонтный боек.
Изготовление байка никаких проблем, легко. Также в сарае, на коленке можно подобрать и сталь, но это в следующем материале. Спасибо. Пока, ребята.